многие бьют неправильно, они пытаются показать удар. Не надо. Рука просто должна идти. Вот была здесь, стала там. Тогда каждый удар оказывается простой и ясный. То есть вы не готовите удар, удар просто сам будет. То есть тихо, спокойно. Не с плеча, а вот отсюда сразу. Без всякого плеча. А внутри подсобрался. Подсобрался. И тихо, спокойно тебе.